Вчера приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком, пожар на площади на Красной, и тлеет бывший избирком. Никто не выжил, все сгорели, все Пуси, Путин и Собчак, и у стены Кремлевской ели горели охуенно так. Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Бум, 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 бум. Сгорел Медведев и Навальный, и будущий бывший мэр. Лужков приехал как специально, но не успел принять он мер. Горели люди на Болотной, ОМОН сгорел и все менты, а с неба дождик шел кислотный, еще для большей красоты. Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Бум, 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 бум. Останкино сгорело быстро, а утонуть бы не смогло. Горели замки, что на Истре, горели медленно назло. И храм Спасителя и бани, хачи сгорели москвичи, а дома ждали россияне, когда остынут кирпичи. Сегодня мы пришли сюда для того, чтобы возбудить политическую реакцию у европейцев, у украинцев, у россиян против банды Путина. Стоп, Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые